Что за произведение вы увидели? Пожар. А кто вспомнит, из какого это мультфильма? Кошкин дом. Кошкин дом, правильно. А что там случилось? У кошки загорелся дом. А кто виноват? Кошка. Кошка? Вы вспоминаете, кто виноват? Котята. Котята, умница. Котята были виноваты. А вот чтобы вам поподробнее вспомнить, вы обязательно попросите своих воспитателей, и они вам «Кошкин дом» покажут мультфильмом или прочитают сказку. Договорились? Да. Договорились. Вот такая неприятная история случилась у кошки. Загорелся Кошкин дом. Но, слава Богу, закончилось все благополучно, все остались живы. Но много опасных ситуаций бывает с огнем. И вот сейчас посмотрите еще одну неприятную историю. А подготовили вам артисты, ваши друзья. Готовы? Похлопаем. Поучительную историю, которая произошла в красивом весеннем лесу. Даже никто не мог подумать, что осенний лес может превратиться в ужасное зрелище, а многие лесные обитатели останутся без жилья. Представьте себе поляну, где отдыхали туристы, жгли костер, пели песни, а затем ушли домой. А костер потушить забыли, пробегала мимо леса. Ну и что осень стоит у двора? Ну и что о доме думать пора? Мне не будет заботы туда до утра. Буду греться теперь у лесного костра. Ты гори, гори, огонек, расцветай, цвети, как цветок. Чтоб догреть и его мог заветный мой костерок. Лиса даже не подумала, что опасность где-то рядом. Она не хитрая, а глупая. Что-то никак не разгорается, сюда бы Мишку медведя позвать. Он бы как думал на уголек, сразу бы и раздул. Летела мимо сорока. Эй, сорока, не видела медведя? Его нет, он до малинника шел еще до рассвета, а зиме думали. А старого зайца не видела? Как ты не видела? Видела. Он зайчонка на зиме думает. Морковку с грядки дергает и мешки складывает. Вот я раздую уголек, запалю костерок. Все будут приходить гореть, никому не откажу. Мне за это белочка орешку принесет, а старый заяц морковным пирожком порадует. И стали они раздувать уголек. Лиса лапами машет, сорока крыльями. Вдруг сорока как закричит во все горло. Вижу огонек. И правда уже проблеснул, ловко намаялась я с этим угольком. Нет, чтобы спички оставить. Жди от них, вот только один уголек оставили, и тот еле теплится. Твоей-то хитростью да не извернешься. Стала выгонять лиса сороку. Пыш, уходи отсюда. Пыш. Правильно. Правильно, тебе не нужна. И прогнала лиса сороку, а сама радуется. Хорошо, что ушла, даже очень. Скоро весь лес узнает, какая я смышленная, что есть у меня свой костерок. Все будут Все будут приходить сюда и хвалить
старый заяц был, он мимо лисы проходил и вдруг увидел самый Это что настоящий. такое? Позвольте полюбопытствовать. Как это что? У кого еще в нашем лесу есть костерок? Только у меня. Это кто я? Как кто? Лиса. А какая лиса? Какая? Рыжая. А еще? Ну еще и глупая. Как это? Кто в нашем лесу? Костер? Видно ли? Видно ли, что звери в лесу костерком владели? А вдруг от него пожар случится? Ты уж говори, старый заяц, да не заговаривайся. Завидуешь, наверное. И вовсе не завидую. Обиделся. Обиделся старый заяц. А лиса опять за дело взялась, дует на костерок, чтоб он не потух. Вдруг откуда ни возьмись, сорока взялась на полянке. Что за новость опять на хвосте принесла? Сюда вас медведем идут, что хотят сбудить. И правда, пожаловали на полянку медведь да волк. Стал медведь лису расхваливать. Знатно. Лизавета придумала. Тут себе и подсушиться можно, и шубку подсушить можно. Умна. Погромче хвалить. Умна, Лиса. Умна. И не вы скажи. Я тоже уголек раздуваю. Да куда тебе с этой катушкой уголек раздувать? Посмотри на себя, у тебя тот хвост и тот верхляный. Пошли, лиса. Пошли, Лиса, ко мне домой, я тебя малиной за это угощу. А я дорогу покажу. А как? А как же костерок? А я сюда бельчонка зайчонком позову. Бельчонок, зайчонок. Прибежали зайчонок да бельчонок. А лиса, давай рассказывайте. Следите за моим костерком. Если что-то случится, веточек подкладывайте. Вот так, вот так, вот так, вот так. Отправились во свояси медведь, волк, лиса, да и сорока с ними. А бельчонок с зайчонком заигрались. А давай поиграем. Давай поиграем. Раз, два, три, а ну меня гони. А тем временем огонь А тем временем полетел сильный ветер. Он побежал по траве, по кустам, по деревьям и верхушкам, по деревьям. забрался на самые макушки и начался самый настоящий пожар. Увидела сорока, ведь она тут не... Так громко кричала сорока, что услышал даже главный пожарный. Потушил он своим пожарным рукавом водой, пеной лес, который горел, и сказал: Хорошо, что сорока подоспела, а то бы весь лес горел. Выходите. Приготовились 3-4. Не на лужке, Ни у дорог, ни
Старшие подготовительные группы. Артисты присутствуют.